Завдяки посиленому складу, провенорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенорфорте. чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Друзі, вітаю всіх глядачів Ютуб-каналу Ми Україна. Мене звати Максим Сікора, і далі ми поговоримо про те, як грузинська влада і далі продовжує штовхати свій народ і свою країну. Ну фактично до російської пастки. Депутати нещодавно ухвалили закон, який має назву про прозорість іноземного впливу, або як його називають самі грузини, ті протестуючі, які Продовжують приходити під стіни грузинського парламенту. Вони називають його просто законом про іноагентів. чому? Тому що цей закон є фактично калькою або прямою копією аналогічного російського закону. З нами на прямому зв'язку зараз депутатка парламенту Грузії. Це голова фракції Єдиний національний рух добре. Відома вам політикиня для всіх українців. Це хатія декиноїдзе. Доброго вам дня, Доброго дня вітаю Пані Гація, ну по перше, ми вам дякуємо надзвичайно за вашу Дякую позицію вам. за вашу позицію, яку ви продовжуєте демонструвати, в тому числі в грузинському парламенті, і те, яким чином, політична сила і фракція, яку ви очолюєте, реагує на події в грузинському парламенті, та й в принципі в грузинському суспільстві. Я от зараз зауважив, що закон про іноагентів, так званий він є копією аналогічно російського закону, але ми розуміємо, що Росія це фактично. Диктатура і цей статус після путінських чергових виборів він лише закріпився. Грузія ну, виходить так за логікою, наближається до диктатури. Так, витаю, дякую. Вы знаете, мне очень суровно, когда я об этом говорю. В таком состоянии видеть мою страну, это очень плохо, потому что ну, я еще с 2012 года знала очень хорошо, кто Иван Шиль. То есть это человек, который заработал очень много денег в начале 90-х в России. Это человек, который пришел у власти и ничего абсолютно не сделал. Просто у него абсолютно была такая пророссийская риторика, но до 2000, ну, до полномасштабной войны в Украине, то есть агрессии Российской Федерации в Украине, как-то грузинская мечта сумела э, занять такую позицию, то есть гемблинг да, с Западом и с Россией. И, честно говоря, после, вот, после войны в Украине, уже полномасштабной агрессии Российской Федерации, все уже было ясно потом потому что они заняли а, антиукраинскую позицию, потому что они очень громко критиковали а, команду Зеленского, они очень, они сказали, ну, я имею в виду вот это это с Рать Иванишвили, там люди, которые представляют его в парламенте, а не грузинский народ. Они очень открыто сказали, что они присоединяются к санкциям. И, честно говоря, вот та антизападная риторика, которая сейчас очень э, углубляется, и, честно говоря, уже стало всем ясно, что Иванишвили занимает не только антизападную позицию, но и пророссийскую позицию. И, честно говоря, вот после этого уже все поняли, что, честно, ну что ж с ними делать. Да, мы в прошлом году получили статус кандидата в ЕС, потому что... Э, не из-за того, как реально вот действовали грузинские власти, действовали, действовали грузинские власти, а потому что в прошлом году они тоже инициировали вот этот закон про иноагентов, русский закон, мы называем закон русским законом, и тогда очень многие люди вышли на протест, и вот Евросоюз, который не хочет окончательно потерять Грузию, сказал очень ясно, что вот смотрите, то есть мы даем статус кандидата в ЕС, потому что что грузинский народ этого заслуживает. То есть э, в этом году, вы знаете, что у нас в октябре э, выборы 2024, то есть октября, октябрь, и Иванишили понял, что он не выигрывает выборы, потому что то, что он хочет, это конституциональное большинство для того, чтобы изменить конституцию. Вы знаете, что в грузинскую конституцию записано очень четко, что Грузия это страна, которая должна стать членом Евросоюза и НАТО. И записано очень четко, что все государственные институты должны работать для того и сделать все для того, чтобы защищать грузинскую конституцию. А грузинская конституция это четко говорит, что это как бы 78-й амендмент очень четко говорит, что Грузия это наша историческая миссия, национальная миссия – это стать частью Евросоюза и НАТО. В общем, он хочет взять конституционное большинство для того, чтобы убрать э, вот э, этот амендмент и четко чё сказал, ну, он очень четко сказал, его не что э, он не Янукович, он не Шаворднацы и он будет как бы монополизировать власть. Ну, вы знаете, это он сказал на сцене, когда собрал большой прав правительственный митинг где-то несколько там недель там назад. В общем, теория конспирации, например, там глобальная партия мира, то есть все те, которые поддерживают интеграцию Евросоюза с Грузией, они хотят тянуть в Грузию войну, например, там вычлен вот этой конспирации, там Украина, Соединенные Штаты, Запад. Но это четко кремлевская пропаганда, которая помогает грузинскую мечту, грузинскую мрию для того, чтобы и они монополизировали власть. Зачем им этот закон? В первую очередь они хотят вообще уничтожить гражданское общество, потому что ни одно большое а... НГО и вот представители гражданского общества, они не хотят регистрироваться в этот реестр, и они считают, что если они будут регистрироваться в этот реестр, то это как бы они пойдут против принципов, да, то есть это очень важно, чтобы мы понимали. Они хотят убрать все наблюдательные миссии, которые будут во время выборов, и они хотят реально уничтожить людей, которые против, против вот. То, что сейчас происходит, террор. Русские избивают людей, тетушки избивают очень много людей, оппозиционеров, избивают активистов, полиция избивает вот много людей на демонстрации, арестовывают людей просто так. Мы не, у нас нет права защищаться в суде, потому что у нас судебная система полностью зависит от Ивана У нас нет права пройти в какую-то, я не знаю, структуру, потому что все структуры под него. Единственный институт, который независим, это президент Грузии, и это мы, члены парламента Грузии, которые про западные, то есть партии, немножко, немножко партии, которые про западные. Больше институтов про западных Грузию не был, нету просто, потому что вот вы видите сейчас полиция была клавах, как они реально действуют против, против протестантов и людей. Вышла молодежь, но в основном, чтобы вы понимали, это студенты, бастуют студенты, бастуют очень много э, университетов, и самое главное, там на митинге стоят только только молодежь. Ну, все стоят, но молодежь в основном. И самое главное, чтобы мы все считаем, что это не только как бы про закон. Вот сейчас у нас была встреча с главами МИДа, членами, главами МИДа с Балтии, то есть и с Финляндии, они приехали в Грузию для того, чтобы реально поговорить про, про очень серьезные проблемы, которые сейчас у нас есть. Это проблема не только про закон, это проблема про геополитический курс. Вы знаете, что у грузинской, грузинская МРИ есть, есть друзья в Евросоюзе, это ФИЦА, это Орбан, и Чесно говоря, они думают, что они, ну они вітірують всі абсолютно вопроси, касаются касаються інтеграції і касається протів противостояння грузінської мрії і анішеліпаніфіція. Зараз должны... от багато дуже реакцій, до речі, от от зараз прямо з'являється сьогодні. Ми можемо побачити на інформаційних стрічках коментар представника НАТО про те, що північно-атлантичний альянс фактично попереджає грузинську владу, що рішення ухвалити скандальний закон про прозорість іноземного впливу. І далі цитата. Це рішення не сумісне з західним курсом, у тому числі з планами на членство в альянсі А це те, що ви от сказали, що це записано в конституції. Ще дуже цікаво, от що Іраклій Кабахідзе це прем'єр Грузинський. Він же ну він не заперечує те, що Грузія має європейський курс. От він про це час від часу говорить, і в той самий час він чомусь от веде, веде подвійну гру. Те, що є зараз погрози санкціями, те, що є оцінка північно-атлантичного альянсу, те, що Борель висловлювався з приводу певних загроз для грузинської демократії. Що це все змінює? Який це вплив думка думка західного світу? Який вплив вона насправді має? чи в Ну, смотрите, я скажу вам так, что никакого западного курса Кубахица и Ванишули не хотят. Они просто это говорят для пропаганды, потому что они хотят, не хотят терять вот кор, там, эм, грасрут грузинской мечты, тех людей, которые еще голосуют за грузинскую мечту, потому что там очень много прозападников тоже. Что касается, что мы должны сделать, ну да, мы сейчас мы требуем открыто очень санкции против Меланишили, против тех людей, которые голосуют за законопроект. Мы требуем то есть, отменить для этих людей виза-либерализацию в Европу и в Соединенные Штаты, чтобы их санкцировали, их и их членов семьи, потому что, например, очень многие дети этих людей, которые голосуют против, в Грузии, у них дети учатся в западных университетах, это как вы помните, как Лаврос, Луков и так далее, да, а мы требуем, чтобы наложили санкции на против Ивана Шевеля, потому что он сейчас говорит, что он санкционирован, но не санкционирован, он просто там, у него судебный процесс с швейцарским банком, и просто банк, там, я не знаю, там потерял капитал, а он говорит про какие-то там конспирационные теории, что вот его санкционировали, его реально надо чтобы санкционировали. Надо, чтобы его члены семьи тоже не имели права находиться в Евросоюзе, потому что у него семья, которая живет во Франции, там, либо я не знаю, в других странах, в Соединенных Штатах и так далее. То есть мы, наши партнеры, должны помочь э, грузинскому народу. А что касается нас, ну, мы будем бороться. Так или иначе, у нас одна страна, родина. У нас есть э, пример от Украины, как вы боретесь против России. И у нас есть очень хороший пример тоже наших предков, которые очень давно боролись против России тоже. Так что я думаю, что это наша война, и я думаю, что мы его обязательно выиграем. А, стосовно процедуры, а, зараз закон проголосованный в третьем читании, да. потому что в грузинском парламенте парламенті не так як в Україні два читання, а третє читання ухвалення в цілому. Дивіться після того, як він проголосований, цей закон має підписати. Я так розумію, голова грузинського парламенту для початку. Нет, этот закон отправляется к президенту Грузии. Вот, и тут далее а, она может витовать его, и скорее всего, все это Она, она, она может витовать, то есть это она витирует, она сказала уже, что никаких переговоров по поводу этого закона не, не будет. Мы тоже оппозиционеры, то есть мы говорим, что они должны вообще убрать этот закон, отозвать закон, потому что мы никак не будем голосовать за какую-то модификацию закона, то есть это русский закон, они должны его убрать. То есть она будет ветировать, и честно, я не знаю, когда будет уже процедура как бы преодолеть вето, то есть они, конечно, постараются. Сейчас у них демагогия, пропаганда, что они хотят модифицировать законопроект, но этого не будет, потому что мы не будем вступать в никаких, никакие переговоры с грузинской МРИ. Так что сейчас вот у нас уже следующий этап – это вето. За грузинским законом президент имеет право двічі витувати, насколько я знаю. Тобто, як навіть якщо вето буде подолане, може бути накладене ще одне вето. Ні, це только одна вето. А там вже підписується угу. главою парламенту, да. Так, і вже законопроект і вже закон вступає в силу. Угу. Тобто, фактично, доля цього закону вона тепер зрозуміла. закон набуде чинності, і це буде нова грузинська реальність, принаймні до наступних парламентських виборів. Це буде восени. нова. Це буде нова руська реальна скрутія там прем'єр Грузії Кабахідзе, От ми його згадали. Він ми говорили про санкції. Він от ще раз процитую, що він назвав контрпродуктивними попередження Сполучених Штатів про можливість санкцій. Проти грузинських посадовців у зв'язку з ухваленням скандального закону про прозорість іноземного впливу він е, висловився так: що я сподіваюся, що е, е, Сполучені Штати одумаються і не будуть псувати наше партнерство, і не будуть вдаватися до е, контрпродуктивних е, кроків. Закликає усіх бути прагматичними. Е, ну мож, можемо відреагувати, Щоб ви розуміли, вся крім росія радівані шилі. они ведут очень такую кремлевскую пропаганду. Вот проправительственные каналы занимаются кремлевскими пропагандой. И, например, вот вчера я видела, даже я не видела в реалии, но я видела в телевидении, что, например, в Грузии подготавливают репортаж пропагандический канал «Звезда» то есть российские, представляете, наверное, да, то есть они дали возможность зайти в Грузию людей, которые там, я не знаю, делали репортажи с оккупированной Абхазией, например. То есть полностью у нас оккупационная власть, у нас оккупировано 20% территории России, но у нас сейчас, сейчас, сейчас уже Иванишвили хочет оккупировать всю Грузию, потому что это оккупационный режим. Ще одне запитання: теж одна з останніх новин. Зараз е, збирається якась ініціативна група вже в європейському парламенті. Це погані новини для грузинів. Е, вже назбиралося навіть 30 е, цих парламентарів європейських, які збирають підписи за ймовірне просування ідеї позбавити тимчасового Грузію статусу кандидатства. Ну я не думаю, що ця ну, історія так, може бути ну... реалістичною. Ну як на вашу думку? Нет, смотрите, есть разговоры об этом, есть разговоры про приостановление э, безвизового режима, есть разговоры про санкции, так что сейчас очень важно, чтобы мы просто действовали, действовали очень жестко. Это означает, что Запад тоже должен понимать, что надо поддерживать грузинский народ. А мы будем продолжать протесты. То есть мы вот сейчас я работаю, у меня встречи, у меня парламент, а потом вечером мы идем на протесты и реально вот стоим вместе с нашими детьми. До речі, ці протести як сприймає громадськість? От люди, які протестувальники, мітингувальники, те, що поряд з ними стоять політики, пам'ятаєте в Україні, коли була революція нормально, гідності, це нормально, це все нормально, Нормально. Є різні, там хто та кому-то одна партія, кому подобається друга партія? У мене взагалі проблем немає. я. выхожу на митинги я то есть, обращаюсь, обращаюсь так что у меня никаких проблем нет Но это, это нормально, нормально. Мы не а, лидеры, лидер это грузинский народ, они это все делают, они это все организуют и это даже хорошо, потому что мы не даем шанс пропаганде чтобы реально очернить имя лидера. потому что пропаганда работает очень к сожалению очень очень эффективно. Пані хатія, ми вам надзвичайно вдячні за те, що Дякую. знайшли час поспілкуватися з нами. Хатія Деканеїдзе, депутатка парламенту Грузії, голова фракції Єдиний національний рух, була моєю співрозмовницею сьогодні. і Говорили про скандальний закон, так званий закон про іноагентів, який є абсолютною копією російського закону. Ви на Ютуб каналі Ми Україна. Будь ласка, відзначте це інтерв'ю, якщо воно вам сподобалося своїми. Подобайками а також оформить підписку, якщо ви цього досі не зробили.